Мишаня, привет! Как ты? Да. Нормально, да? да? Привет. Тут познакомился, моя жена Юлика, Очень приятно. Привет. Да. Приятно. Дмитрий, присаживайтесь, пожалуйста. Присаживайтесь. Ну что, Мишаня, давай за встречу накатим сейчас. За встречу, за знакомство. Выпьем. Сейчас официанта закажем. Все будет нормально. Миша не пьет. А что, за рулем, да? чай зеленый. А мне... Миша тоже салат Цезарь и терапису. Чай у меня побьешь. А, самому можно, да? Спасибо. сейчас Мне, пожалуйста, пивка темненького и креветок. И терапису. Нет? не нет, не надо, спасибо. Ну, давай рассказывай, что ты как там работаешь, там безнадежный, когда концы с концами сегодня. Что Миша все о себе, да о себе рассказывает? Расскажите вы что-нибудь о себе. Вы кто? Я кто? Да я а ты классник его, с первого класса вместе. Женатый? Ой, да нет, я пока не женатый, так смотрю, наверное, не скоро женюсь. Ну, а ты что, в браке счастлив, да? Счастлив, Миша. Я его счастье. Да, Миша? А что ты вообще делаешь, когда один? Миша не любит один оставаться. Миша важна компания. А лучшая компания – это я. Да, Миша? Потому что нет ничего лучше для мужчины, чем жена друг. Блин. да. Пошли покурим. Миша не хочет курить пока. А я хочу. Пойду покурю. Миша, сиди. А зачем? Слышишь, а зачем ЗАГСе, да, за тебя говорила. Нет, за все он сам за себя говорил. Разрешите представится Мама Юля. Я так и понял. Вместе, наверное, живете, да? Да, вместе. Одной большой дружной семьей. Потому что для мужчин нет ничего важнее, чем жена друг. Мама ее. Слушай, а что ты вчера не пришел, а? Вы так классно. Все наши группы посидели, отдохнули. Было, чего ты не пришел, а? Вчера не мог, мы его с петли доставали. <связывая> <связывая> Что не надо. Жена красавица, мама не надо. <связывая> Слушай, ну братан, ты держись, Ничего, все нормально будет. А, слышь, Мишань, мы тут каждую неделю в футбол играем за пятой общая. Ты Эна, приходи, ты все знаешь, тебя все знают, приходи, поиграем вместе, приходи, взривай. Он меня с шейки забирает ну, В пятницу А в пятницу он меня с йоги забирает Слушай, братан Мишаня, хотел, конечно, с тобой пообщаться Но голос твой услышать Ну судьба Извини, брат, созвонимся. О чем говорили, Миша? Ну, Мишу спрашивали, сможет ли он В среду спортом заняться И что Миша ответил? Миша ответил, что он не может Потому что меня с забирают Ну, правильно Видел. А еще о чем говорили, и что? Лёш, пришла весна, и девчонки все расцветают, как цветочки. Ох, эти девчонки, встретили их на своем пути хоть раз, забыть невозможно всю жизнь. Утром не завтракай, думаю о них. Днем не обедаю, думаю о них. Вечером не ужинаю, думаю о них. Ночью не сплю. Кушать хочу. Мужчины, милые мужчины. Почаще думайте о прекрасных девушках, цветы дарите без причины, и не стесняйтесь лишь раз. Встречайте чаще у порога, накрутим ужин при свечах, ведь это сущих немного, секреты счастья, мелоча. В жизни есть конец всему, любви, друзья, страдания, но нет конца лишь одному, воспоминания. Встречайте прекрасную девушку, которую забыть невозможно, Олейник аня песня «Вспоминай меня».